Ей послышался странный шорох. Шерсть у Шелли встала дыбом. Она ощетинилась и встала в стойку, словно собирается от кого-то обороняться или на кого-то нападать. На Марлин накатила тревога, она нарастала все больше и больше, пока не достигла своего пика. Через несколько секунд в дверь постучали. Марлин ехала в командировку. Так как от места ее жительства до города, куда она направлялась, более 15 часов езды, она решила растянуть поездку на 2 дня. На ночь она остановилась в небольшом придорожном мотеле. В поездке Марлин сопровождала ее домашняя любимица, кошка Шелли. Девушка везде брала Шелли с собой. И не только потому, что жила она одна, и оставить питомицу было попросту не с кем. Ей просто хотелось ездить вместе. Кошка же, путешествовавшая с хозяйкой самых котят, была к поездкам привыкшая и вела себя вполне спокойно. Все вещи она оставила в машине, захватив лишь сумочку, сменное белье и большую кошачью переноску с лотком и мисками внутри. Номер оказался довольно чистым и со свежим ремонтом, что невероятно обрадовало брезгливую Марлин. Она выпустила Шелли на свободу, после чего приняла душ и расположилась в кровати с книгой в руках. Так как все номера этого мотеля располагались на 1-м этаже, окно девушка решила не открывать из соображений безопасности. Когда она уже практически засыпала и собиралась отложить чтиво, ей послышался странный шорох, который словно доносился откуда-то из-под пола. Затем ей стало казаться, словно кто-то скребется с обратной стороны пола. Девушка решила, что это крысы или мыши, что вызвало у нее приступ омерзения. Ей уже казалось, что едва ли она сможет нормально уснуть и выспаться в таком сомнительном помещении. Радовало, что у нее есть защитница от грызунов – Шелли. Через несколько минут скрежет прекратился. Марлин начала немного успокаиваться. Ее моргания участились, глаза начали закрываться, приближая встречу с Морфеем. Вдруг она заметила, что кошка, лежавшая на кровати около нее, села и начала пристально куда-то смотреть. Сон как рукой сняло. Марлин села на кровати и принялась смотреть в ту же сторону, что ее любимица. Но как она ни старалась, ничего рассмотреть не могла. Сначала девушка подумала, что питомица заметила какую-то букашку, но быстро отказалась от этой мысли, так как шерсть у Шелли встала дыбом. Она ощетинилась и встала в стойку, словно собирается от кого-то обороняться или на кого-то нападать. При этом зрачки у нее были настолько широкие, что зеленого цвета радужной оболочки ее глаз было почти не видно. Она шипела и рычала, выгнув спину и подняв распушившийся до невероятных размеров хвост. Шелли было уже 3 года, но никогда ранее Марлин не видела, чтобы она так себя вела. Девушку это невероятно пугало, она пыталась разговаривать с кошкой, звать ее, но та не реагировала. На Марлин накатила тревога, она нарастала все больше и больше, пока не достигла своего пика. Шелли, до этого момента смотревшая куда-то в стену, вдруг резко развернулась в сторону двери. Она продолжала рычать. Ее шерсть по-прежнему стояла дыбом. Через несколько секунд в дверь постучали. От этого стука Марлин вздрогнула, взглянула на дверь. Та была по-прежнему заперта. Девушка заперла ее не только на хлипкий замок на ручке, но и надела цепочку. От этого она почувствовала себя немного уверенней и спросила: «Кто там?» Ей никто не ответил, но через несколько секунд в дверь постучали вновь. Ком подступил к горлу Марлин. Она снова хотела спросить, кто это, но слова удалось произнести не сразу. Из-за сильного волнения она попросту не могла говорить. Затем взяла себя в руки и все же задала вопрос. На этот раз из-за двери послышался ответ.
Откройте, это хозяйка. Голос гостей звучал как-то странно и необычно. Как правило, хозяева гостиниц не беспокоят постояльцев без серьезных причин. Она только вселилась, за номер оплатила вперед, вела себя тихо, так что должно было случиться что-то серьезное, но голос хозяйки не звучал как-то обеспокоенно, строго или по-деловому. Она говорила как-то игриво и, похоже, даже с улыбкой. Что случилось? Я хотела предложить вам наш новый сервис, проговорила гостья как-то нараспев и словно с каким-то непонятно откуда взявшимся акцентом. Мне ничего не нужно. После этого ответа визитер не ушел. Начал стучать в дверь еще сильнее и приговаривать: «Открой дверь! Открой дверь!» Нервы Марлен не выдержали. Она быстро посадила перепуганную Шелли в переноску, повесила через плечо свою сумку и подошла к окну. Благо, окна в этом мотеле были очень низко, никак не выше 1,5 метров от земли. Она открыла окно, стараясь сделать это максимально бесшумно, и выставила переноску с кошкой на землю. Затем сама села на окно и уже собиралась спрыгнуть, но обернулась назад. Как раз в этот момент ручка входной двери повернулась, и дверь начала открываться, но ее сдержала цепочка. Обнаружив этот факт, визитер, похоже, пришел в ярость. Вместо мягкого и доброжелательного тона он начал кричать низким голосом, безо всякого акцента: «Открой дверь! Открой эту чертову дверь!» К счастью, угол обзора, открывавшийся гостю из приоткрытой двери, не позволял увидеть окно. В ужасе Марлен соскочила с окна, подхватила переноску и побежала на парковку. Дверь в ее номер располагалась за углом, и ей не предстояло столкнуться с тем, что пыталось пробраться к ней той ночью. Сев в машину, она обратила внимание, что дверь в офис приоткрыта. Там горит свет, а за стойкой мирно дремлет хозяйка. Немедля ни секунды боли Марлен завела машину и с визгом шин поехала прочь. Она так и не знает, что пыталась пробраться к ней той ночью, и, кажется, не очень хочет знать.